звонок. Я рада вас видеть. В бизнесе нет универсальных рецептов, но есть люди, которые создают, развивают и несут персональную ответственность за свое дело. Мой собеседник сегодня создал свой первый бизнес в 21 год. Сейчас с партнером, вернее с партнершей, владеет 6 кафе в Москве. В своих заведениях у них есть особые правила, десерты, можно сказать, достаточно дорогие, без скидок, но всегда большие порции и уникальные рецепты. Итак, Павел Костеренко, владелец, основатель и управляющий компанией Friends Forever. Можно так сказать. Добрый день. Сначала традиционный блиц-опрос, короткие вопросы, короткие ответы. И ваше самое ценное качество как руководителя? Я не готов был к этому вопросу, конечно. Я думаю, что нужно быть хорошим руководителем, если ты разбираешься в своей профессии. Для меня очень важно разбираться, знания. Если спортивный болельщик, за кого болеете? Не являюсь фанатом, но смотрю за футбольными командами. Есть любимая книга о бизнесе или книга, которую могли бы рекомендовать? Рекомендовать бы мог прочитать историю Starbucks города Шульц. Деньги любите? Деньги? Нет, я так не отношусь к деньгам. Не отношусь. Мне кажется, немножко другая история с деньгами. Хочется, чтобы они просто не заканчивались. Они не любить. Умеете признавать ошибки и извиняться? Умею, конечно. По вашему мнению, работать или вести бизнес с друзьями можно или нельзя? Конечно же, можно, но нежелательно. Кем вы хотели стать в детстве? Профессиональным футболистом. В бизнесе, на ваш взгляд, есть разделение на мужчин и женщин? Есть, конечно. Есть. Назовите, пожалуйста, 5 слов, которые характеризуют вашу жизнь. Улыбка, хорошее настроение, семья, дети, жена. Много, могу еще больше слов сказать. Отлично. Теперь по существу. Начну с фактов, которые, в принципе, известны широкой аудитории, но если что-то не так, вы меня поправьте, пожалуйста. Компания основана в 2008 году вами и вашим партнером Ниной Гудковой. А сейчас основных 2 направления бизнеса у компании – это развитие кафе, их сейчас 6 в Москве, и так называемое снабжение, поставки в рестораны, чай, кофе, другие напитки. В своих первых проектах вы работали и менеджерами, и поварами, и официантами, и говорят, что даже более 12 часов в день. Все верно? Все верно. Вопрос первый такой. Friends Forever, несмотря на то, что это некая уже холдинговая компания, да, включает несколько заведений, это не сетевой продукт. Почему это не сеть? Почему везде уникальная концепция? И вы не боитесь, что концепция закончится? Мы как раз начинали с сетевого проекта. Компания Friends Forever называется Friends Forever Company, исключительно потому, что мы открыли первое кафе под названием Friends Forever. И думали, что будет сеть? И мы ее сделали. Мы сделали сеть из 3 кафе. Было 3 Friends Forever кафе. И мы столкнулись с большой сложностью их контролировать и делать сетевым продуктом. Ну, то есть сетевой продукт, он требует какой-то системы. А мы настолько несистемные люди, у нас нет фабрики, у нас нет управляющего состава. Мы сами контролируем, и нам хочется в данный момент на районе Патриарших прудов, например, в кафе Friends Forever, сделать вот такой-то торт. И мы его сделали. Гости приходят, там, пробуют, все вкусно. Приезжают во Friends Forever на Петровку, там нет этого торта. Приезжают в Friends Forever на Лубянку, там нет этого торта. И также с едой. Мы просто не успевали это тиражировать, то есть нужно всех научить. И мы столкнулись с этой сложностью. Мы поняли, что для нас легче не делать сетевой продукт. То есть многим компаниям один раз придумал, разработал маркетинг, разработал меню и тиражируешь, финансируешь, строишь управляющую компанию.
Но мне кажется, года за 2 это очень сильно надоест одно и то же делать. То есть нам просто, и еще нам надоело делать Friends Forever. Короткий вопрос задам, и мы продолжим. А это не затратнее делать разные проекты, а не сетевой продукт? Может быть, но нам так интересно, нам интереснее. Да, вот реально, нам нравится придумывать концепт, нам нравится придумывать новое меню. Сейчас мы находимся на такой позиции, что мы не можем повторяться, и мы уже так медленнее стали работать, потому что у нас накопленные идеи, они пока еще созревают. И хочется делать, ну, то есть реально другой продукт. Поэтому у нас немножко притормаживается развитие. Как появляются те или иные концепции, ну, например, там I Love Cake, и есть какие-то правила, по которым вы примерно определяете, ага, вот это пойдет, вот это не пойдет? Есть правила, они выработаны, собственно, в рабочем процессе, то есть мы их не вычитали из книг. Мы, когда открываем или придумываем проекты, мы изучаем, какие проекты существуют в городе, изучаем, какие существуют проекты в мире, смотрим, что интересно всему миру. Вот. И первое правило для меня – сделать все наоборот. Вот. Это самое первое. Второе – сделать вкусную еду. Вкусная еда – это красивая и вкусная еда. Вкусная подача, нормальные порции. Вот. Это ни в коем случае не калькуляция, это ни в коем случае не просчет стоимости, себестоимости. Ничего такого у нас нету. То есть мы не занимаемся, мы хотим сделать вкусную еду. Хотим тост с авокадо. Сколько стоит авокадо, нам не интересно. Мы хотим сделать тост с авокадо и с лососем, еще сверху положить креветку и какую-нибудь дорогую траву. Мы это делаем, и нам это нравится. Мы не знаем, мы не смотрим, нам нужна жестяная посуда, и мы ее покупаем. То есть мы не знаем, сколько она, это дорого для ресторана или недорого. Она входит у нас в концепцию. То есть мы не просчитываем это. То есть по-другому, наоборот, и при этом вкусно. Вот какие-то первые такие наши правила. Ну, понятно, что хочется, как вы сказали, тост с авокадо и с креветкой, но это же бизнес. Тогда как, грубо говоря, ваша творческая концепция уживается с экономикой? Вот у нас все как раз концепции, они творческие. Вот это для нас очень важно. Правильное слово вы сказали. Как получается так? Бизнес прибыльный? То есть мы не открываем, вот как раз вот вы спрашиваете, какое у вас отношение к деньгам. Вот бизнес наш личный бизнес, и мы к нему относимся как к своему ребенку. Прибыльный он или неприбыльный, мы сделаем так, чтобы он для нас был, во-первых, прибыльным, для наших сотрудников он был прибыльным, чтобы все получали зарплату, чтобы все поставщики получали за свои продукты деньги, и чтобы гости были довольны. А прибыльные, насколько они прибыльны, мы их так не считаем. То есть у нас есть там 6 проектов за свою жизнь, мы открыли 9 проектов, 3 закрыли, и при этом мы не испытывали никакого. Первый мы испытывали страх, что такое закрыть рестораны, нам было страшно, это как убить собственного ребенка. Убили разок и поняли, что ничего в этом страшного нету. Ну и хотя все рестораны, которые мы закрыли, они были все прибыльные. Но мы их закрыли. В одном проекте мы переделали новый проект и сделали его более современным, более интересным. Чтобы строить сеть, нужно строить управляющую компанию, нужно строить какую-то фабрику, да, которая это все, нужна логистика. У нас ручной труд, мы занимаемся ремеслом. Вот. То есть по факту все заведения и их ассортимент уникален, потому что тут один повар готовит, здесь другой повар готовит, и они между собой не обмениваются опытом, так скажем, не тиражируют эти рецепты. В нашей истории немножко другая ситуация. У нас нет шеф-поваров, у нас есть сушефы. Сушеф – это помощник бренд-шефа, а бренд-шеф у нас Нина Гудкова и мой партнер и совладелец нашей компании. И все идеи, вся еда из ее головы. Для того, чтобы
Как часто она придумывает рецепт? Ну, под новый проект. Но на самом деле очень тяжело. То есть вот мы же еще обновляем меню, все 6 разных кафе. И в нашем случае иногда бывают споры. То есть я хочу открыть какой-нибудь проект, я говорю, вот хорошее помещение, давай откроем. А Нина говорит, я не могу придумать меню. То есть мы цепляемся за продукт, то есть, допустим, последний наш проект называется Scramble. Это яйца и вафли. Там у нас большой разновидности вафли, завтраки. И это реально кафе получилось другим. Но если посмотреть путь открытия этого кафе, последнее кафе мы открывали год назад. То есть мы целый год созревали. В 2014. Ну да, то есть мы даже, наверное, даже больше года мы созревали до нового проекта. То есть это вопрос к тому, что легко ли открывать новые проекты. То есть постоянно придумывать. Вот раньше мы открывали 2 кафе в год, а сейчас мы открываем там за 1,5 года 1 кафе. При этом пока очень спокойно. Как вы оцениваете конкуренцию на рынке? Что касается непосредственно Friends Forever и самих наших кафе, у нас есть постоянные гости. И мы очень на них ориентированы, и мы их очень любим. Они с нами растут, и мы с ними растем. И Москва такой большой город, что, мне кажется, здесь еще как можно больше кафе открывалось и не закрывалось, было бы здорово. И мы путешествуем в другие страны. И я могу отметить историю, что в Москве очень хорошее кафе. Очень хорошее кафе по отношению, по обслуживанию, по еде. Потому что приезжаешь там в другую страну, там вилку могут не заменить, там салфеток нету. Хотя модная страна, центр города, там, Франция, Париж, вилку не меняют, там, не знаю, Барселона, вилку не меняют. Там. Многие истории, которые в Москве я не замечаю. То есть и чем больше будет кафе, просто жалко, что они закрываются, потому что они попадают в заложники нескольких структур. Это аренды, не умеют договариваться по аренде. Это самая большая проблема для начинающих рестораторов. Ну, это большая статья расходов. Даже не инвестиции, да, как инвестиции в проект. То есть они как-то их привлекли, там, родители помогли или инвестор, да, помог. Это, как бы, мне кажется, самая легкая стадия открытия ресторана. Самая легкая. Даже вы можете открыть кафе, завтра вы захотели, вы примерно посчитали, вы найдете человека, который имеет опыт. Я плохо готовлю. Нет, вам человек все найдет. Вот еще вот эта проблема, что управляющие вам все подберут, вы откроете кафе, а в итоге... Сразу расходы вырастут в разы. Да, расходы вырастают, да. Давайте тогда немножечко о развитии вашего бизнеса продолжим после перерыва. Давайте. Вы смотрите «Бизнес по существу». Мой собеседник сегодня Павел Костеренко, основатель и совладелец компании Friends Forever. В первой части программы мы выяснили, что для вас легче делать не сетевой продукт, поэтому 6 кафе имеют абсолютно разную концепцию. В основе бизнеса идет изучение того, что есть на рынке в России и за рубежом, и вы стараетесь все делать наоборот. Главное – производить и делать все вкусно. Бизнес развивается на собственные средства, сейчас на средства непосредственно, которые генерирует бизнес. И благодаря уникальности концепций кафе входит, у них собственный маркетинг, входит, например, в путеводители по Москве, и таким образом очень большое число лояльной аудитории. Вопрос к вам такой, а почему вы вообще пришли в этот бизнес, именно в кафе, рестораны? Как вы вообще сюда попали? Мне нравилось всегда ходить в кафе. Я обожал в Москве, на Тверской. Был такой старый кофе-бин в Филипповской булочной. У меня практически не было денег, я работал в рекламном агентстве. Но я всегда пил чашку кофе, я всегда покупал за 120 рублей печенье. Это, кстати, первое кафе, кофе-бин, которое позиционировал себя как третье место. То есть, если вы прочитаете историю Starbucks, то Starbucks развивается по принципу третьего места. То есть у нас есть работа, есть дом, а для человека необходимо еще что-то. Кто-то любит куда-то прийти. Вот кофе-бин задал вот этот тренд на Тверской, на Кузнецком мосту, куда может прийти любой турист,
просто заказать чашку кофе и съесть свою шоколадку. Не заказывать больше ничего по меню. Да, там, или взять, если нет денег, не взять десерт, завтрак не заказать, а взять печенье, которое стоит там 80 рублей. А вам трудно было с нуля? Нет. Вообще, ну, мы уже понимаем, я уже до этого лет 5 мы поставляли чай и кофе в рестораны, я видел все эти рестораны. Все переговоры практически я сам самостоятельно проводил. И я видел, ну, то есть я в день посещал, наверное, 2-3 ресторана по работе. И для меня поход в ресторан не является походом грандиозным в ресторан. Я отношусь к ним как к работе. И очень такой хороший можно увидеть зрительный срез, когда ты посещаешь ресторан, там, не знаю, на Большой Грузинке или посещаешь ресторан на Авиамотор, на метро, ты как бы чувствуешь разницу, ты прям чувствуешь, что тут такие гости. И вот такая за Садовым кольцом, там концепция построена активно на алкоголе, активно на старорусском, либо пивном таком житие мое такое там. Если вот так реально поездить и понять. Мы так поездили 5 лет. Потом для нас очень активно на меня действует Санкт-Петербург. Санкт-Петербург как раз вот именно создан из тех кафешек капучино и булка, да, там. И, наверное, они там активно выживают. Либо рестораны, которые пьют алкоголь. Все остальные, которые открываются, они на грани вымирания, потому что в Петербурге есть все, все прекрасно, но нет людей, которые хотят потратить там деньги, только туристы. Сами люди, которые там живут. Туристический город. Да. Ну, туристы, они ходят по нескольким маршрутам, поэтому открой ты ресторан там в каком-нибудь профессиональном там дорогом комплексе, ты, в общем, будешь убыточный. То есть Петербург, почему мы не открылись в Петербурге? Потому что он убыточный город. Вот вы сказали, что не просчитываете коммерчески заранее, сколько будет стоить стол, стул и какой-то ингредиент, но все равно же вы примерно знаете, какой объем инвестиций и через сколько он окупится. Какие сейчас у вас показатели по разным заведениям? Мы сейчас, за время строительства нашей компании, я теперь знаю от и до, сколько мы можем потратить от и до. То есть, когда мы открывали там первое кафе, мы потратили одну сумму денег. 9 миллионов. Ну, где-то я читала. Мы потратили там 7 миллионов, хотя последующим мы потратили 3. То есть сейчас такие цифры, это уже невозможно. То есть первое кафе было в пределах там 7 миллионов рублей? Да. То есть нормальное кафе можно открыть в районе там, 13, наверное, сейчас 15 миллионов рублей. То есть... это инвестиционных денег. Да, это инвестиционных денег, но при этом, если ты сам этим занимаешься, то есть если ты нанимаешь ресторанную группу, скорее всего, тебе скажут 25 миллионов. А окупаемость примерно? Я думаю, что ресторанный, нормально успешный бизнес окупается ресторанно именно от 3 до 5 лет. Ну, не окупается, я думаю, возврат. Выходит в ноль. Возврат. Ну, начинается возврат. Тех инвестиций, да, которые... То есть вы хотите сказать, что за 3-5 лет происходит и выход на самоокупаемость, и возврат вложенных денег? Да, но в нашем случае мы не возвращаем свои деньги. Мы не считаем. Вкладываете в следующий? Мы вкладываем. Это как ремонт квартиры. Нет, но вы же все равно понимаете, что как бы эту сумму... Это как ремонт квартиры. Вы отремонтировали квартиру свою и ждете. А насколько в вашем бизнесе большое значение имеет человеческий фактор? Насколько трудно с персоналом? Вот это самое интересное. Так. Ресторанный бизнес полностью построен на людях. Полностью. Ну, как любая услуга. А как вы берете на работу? С опытом, без опыта? Так в этом-то вся история, что приходится брать всех без опыта и их учить. Когда ты берешь с опытом, они уже научены. Ой, они так научены, что приходится... Переучивать еще дороже. Это, во-первых, дороже, а во-вторых, просто не получается. Вот сколько мы пытались, это официант еще ладно. С официантом еще можно как-то обсудить, он подстраивается. Это человек, который реально зарабатывает деньги, приходит на работу и зарабатывает деньги.
Ну а менеджерский состав или управляющие, это люди, они из одного ресторана вышли, в другой ресторан пришли и на себя повесили, что столько опыта, столько знаний, и когда они выходят на работу, эти знания исчезают в течение 2 дней. То есть они практически многого не знают. То есть очень с этим сложно. То есть мы не набираем управляющий состав вообще, мы выращиваем их, мы с ними работаем, и у нас менеджер, старшей смены, старший бармен, барменджер – это те ребята, которые были официантами, барменами, те, которые работают от 2 лет, 5 лет с нами. То есть вот пытались, 3-4 человека были. Впитали культуру. Да, те, которые впитали культуру, и вот они относятся к нам, и они нас понимают, и так удобнее. Вот. Но при этом сейчас у нас история такая, что они уже выросли. Есть ребята, которым нужно расти дальше, и от этого появляются у нас новые должности, какие-нибудь территориальные управляющие, старший шеф-повар какой-то, появляются потихонечку в нашей молодой компании. То есть у нас сейчас такая компания «Подросток». В 2015 году вы открыли еще одну компанию, которая должна стать некой сетью, так назовем ее, состоящей из нескольких ресторанов. Local Band на Кудуловском проспекте тоже будет некий набор заведений. Коротко, основные параметры этой компании. Чем она принципиально будет отличаться? Если говорить про геолокацию, просто мы там живем. Мне То так есть удобно. выбрали под себя? Да, рядом с домом, чтобы и мы будем развивать свою компанию именно там. Плюс мы на крыше торгового центра запускаем уже где-то 10 сентября еще один большой проект. Это будет называться Local. Как раз Local ресторан, Comfort Food. Это большой ресторан на крыше торгового центра с террасой. Это как раз для меня вообще первый опыт. Ресторан на 800 метров. И он, так сказать, что в данный момент он мне, если честно, не нужен. Какая интересная концепция. Вот как раз это мы хотим проверить сейчас свои возможности, как сделать неправильный ресторан на такой большой площади и сделать его прикольным. Как обойтись без торшеров, без кожаных диванов, без дорогих люстр, но с террасой, зимней, летней террасой, с музыкой, с вкусной едой, с приятными сотрудниками, персоналом, с гостями, которые любят вкусную еду. И это такой некий опыт, как раз ресторан наоборот такой, что я так понимаю, что через 5 лет я бы сделал в этом помещении, я сделал бы более правильный ресторан. Я уже такой был заложник гостевой структуры. Вы знаете, это же очень важно понимать. Есть стиль casual, да, одежда, есть вечерняя история. Вот, вечерний ресторан – это другой ресторан. Конечно. И это опасный ресторан. Там не завтракают, не обедают, там только приходят вечером. А аренда у нас целый день. Вот. То есть это себе могут позволить какие-то очень богатые структуры. Вот у нас большой ресторан под видом вечернего. Он такой ресторан, но не будет он вечерним, он будет все-таки casual. Он будет, да, все-таки casual, да. Последний вопрос к вам. Интервью кого из бизнесменов, из коллег, из друзей вы бы с удовольствием посмотрели? Было бы интересно послушать людей из мясной индустрии тоже. Что у нас, какие будут планы? Будет у нас мясо в Москве, например, от Мираторга или от кого-то еще. Будет, оно будет или нет, если у нас австралийского мяса нету, американского мяса нету, Новую Зеландию, я думаю, тоже скоро прикроет. Сейчас пока Бразилия, Уругвай. Вот. Я очень хочу работать на русском мясе, очень хочу. Но я хочу его получать свежим, я хочу его получать вкусным, я не хочу его получать с чем-то, с каким-то препаратом, который этому сроку мяса дает какое-то увеличение жизни на 10 лет вперед. То есть мне не нужно отгружать мясо, которое складируют для того, чтобы был какой-то запас в Москве. И его тут неожиданно открыли и мне привезли в ресторан. Мне нужно розовое мясо, когда ты пожарил, оно должно быть розовое, мне нужно серое. А вот в Москве это проблема русского мяса. Вот их бы тоже я послушал бы с удовольствием. Тогда мы постараемся пригласить. Давайте. Спасибо вам большое, что вы нашли время. Удачи в вашем вкусном бизнесе. Спасибо вам. И пусть таких заведений будет больше. Спасибо. Спасибо большое. Всего доброго.